Ребята, всем привет! Итак, якутские страсти уже, само собой, закончились. Вы только недавно посмотрели ролик, а на самом деле я уже вернулся достаточно давно. То есть я уже вернулся более месяца назад. То есть месяц, неделя где-то так. Сегодня 21 августа, и я, конечно же, отправляюсь на рыбалку. Ребят, я уже за это время, за этот месяц, я уже много раз был на рыбалке, но ничего не снимал. По той причине, что много у меня было выездов с людьми на судака. Людей возил на судака, на гайдинг, так скажем, по-другому как назвать еще это. Вот. И, соответственно, судаковые рыбалки я практически решил для себя, что я буду снимать их очень-очень редко. Рыбалки были разные, рыбалки были классные, были трудовые, но тем не менее всегда мы что-то ловили. Бывало такое, что за день, в невероятных количествах обловишься этого мелкого судака и ни одного зачета. Бывало так, что нарываешься на зачетов. То есть, по-разному ловили и в море. Судак сейчас летом, как правило, зачастую выходит кормиться в море. Ловили там прекрасно, ловили в заливе, короче говоря, в канале. Много, ребят. Я думаю, что за это время... я думаю, что не менее 10 рыбалок, я даже уже сбился со счета. Я где-то, не менее 10 рыбалок я по судаку провел. Да, кстати, ребят, сами все знаете, что творится у нас с Ютубом. Так как у нас начал сильно-сильно тормозить и порой... Ребят, одно скажу. Сейчас со вчерашнего дня я начал грузить ролик, еще якутский ролик, который должен выйти завтра, но вы уже его посмотрели, само собой, на момент записи этого ролика. Вот, я его начал грузить вчера. Время сейчас 17:25, и где-то только в 15 сегодня у меня загрузился. Начал я его грузить где-то вчера в 17 примерно. Почти сутки я пытался загрузить ролик. Что уже только не пробую. VPN, шмены. Единственное, что более-менее остался вариант, загружать ролик в телефон, скидывать, и потом его вкачивать в YouTube уже с помощью мобильного интернета. И так на это уходят сутки. Поэтому некоторые видео выходили с задержкой. Я уже, честно говоря, даже психовал, само собой. Все это было загрузить гораздо сложнее. Но первое, что всегда, самое первое будет теперь выходить на площадке Boosty. То есть на Boosty выходит за несколько дней до публикации на остальных площадках. Потом самое, уже такие более-менее, смотрю сейчас и по качеству, и все нормально, это Zen. Вот, тоже будет немножко пораньше выходить, чем на Ютубе. Вот. Ну и Рутуб, само собой. Поэтому на все эти площадки наши российские я, само собой, ссылочки оставляю в описании. Ну, а у кого все с Ютубом все хорошо, ну и слава богу. Так скажу, по-другому. Так, ребят, потом далее. Я, кстати, все равно делал попытки снять ролик. Делал пару попыток, но они были не безуспешные. Одна попытка, я съездил на остров, провел там 2 ночи, кормил там, что только я не делал за 2 дня и 2 ночи.
Так, ну что, друзья, первый пошел. Уже почти стемнело, я только забрасываю. Доброе утро, друзья. Итак, вчера завалился спать. Наверное, часов в 10 вечера уже, не стал там что-то затягивать, просто хотелось выспаться. Проснулся в итоге в 5. Ходил, бросал, что-то перебрасывал. Не клюет нифига, от слова совсем. То есть 2 удочки уже оборвал, потому что очень много мусора несет по каналу. Куда-то мои кормушки забивает, в итоге, короче говоря, куда-то зацепляются. Вот. Не знаю, сейчас вот оставил пока только 1 удочку, потому что, ну, ветер просто жесткий, просто жуткий. По каналу волна аж с барашками идет. Иногда идет дождь. Ну, короче говоря, самые крутые погодные условия я выбрал. Но других я не могу, к сожалению, выбрать никак. Но будем надеяться, что что-то будет клевать, не знаю. Сейчас пойду все это перевяжу дело, не знаю. Стоит ли все забрасывать или нет. Сейчас вообще 1 удочка стоит, и фиг его знает. Потом буду, короче, кайфовать, буду спать, отдыхать. Не знаю, что-то буду делать. Ну, конечно, все пойду под забрасываю. Но там, ну, вообще нереально ловить. Нереально. То есть здесь-то вот оно сижу как в затишке, даже палатку практически не качает порывами, а там задувало жестко. Даже сейчас захотел бы поехать домой, я бы не знаю, вернулся бы я, наверное, на берег пол-лодки воды как минимум. Да и сыкотно, честно говоря, в такую погоду-то возвращаться домой. Ну, буду что-то делать, буду что-то пытаться, буду что-то ловить. Ни одного раза никто не шевельнул кончик удилища. А, не только что шевельнул, даже червячка никто не понюхал. То есть ловил я на выползка, пробовал опарика. Короче говоря, какие вариации были у меня. Ни поклевки я не увидел. Просто, ну, еще была такая штормовая погода. Почему попал я в такую погоду? Потому что в хорошую погоду у меня, соответственно, гайдинг. И мне какой-то контент некогда снимать получается. Вот, то есть на островах я провел вообще по нулям. Ну, просто покайфовал, выспался. Как бы так. Потому что я, да, перед этим я очень много времени провел за монтажом, еще параллельно гайдингу я провел за монтажом всех якутских роликов. На это очень много времени потратил. Около 2 недель практически мне, там, не полностью, конечно, там, ну, и днем, и ночью, короче. Как было время, я занимался монтажом. Очень много времени у меня на это потратил. Ну, ладно, не в этом дело. Потом мы делали попытку на прошлой неделе. С Александром поехали попробовать поймать сазанчика. Александр провел 3 суток. Я провел, ну, всего решил сутки, потому что, ну, рыба не клевала от слова совсем. То есть Александр за 3 дня поймал. Что, даже кто-то есть? Ну, лещ, наверное, или кто-нибудь. А-а-а. Я так думаю, ну, лещ. Ну, Надо вам леща? ну, давай возьмем, пока в садок его. Ну, надо его же это, подсак. Подсак надо, где подсак? А вот он, вижу. Где там красотулечка? Опа. Я поднимаю его. Так. Красивый, черный. Леща, ну, такого килушного, и несколько там густерки, плотвички. Вот, и это за 3 дня, буквально там, может быть, 3-4 штучки. То есть сазанчик тоже в этом году как-то капризничает, отказывается клевать. Александр-то постоянно на него ездит, и постоянно ездит на несколько дней. То есть он прямо уже такой, в этих местах прямо хороший сазанятник.
Но вот так вот, не клюет. Сазан от слова совсем. Поэтому в этом году немножко такие вот просадки. Мечтаешь, думаешь, вот, сейчас поедем по кайфу. Ага. Но вот в июне у меня, кто последний ролик смотрел, был, да, еще мы неплохо половили. И на этом все. Сегодня, ребята, у меня, значит, цель такая. Еду сейчас, спускаю лодку. Время сейчас 5:30 примерно. Вот, и еду, я хочу встать на лодке, найти какое-нибудь классное местечко и половить с ночевкой. То есть вечерка, ночь и утро, потому что завтра начинаются конкретные дожди, где-то часам к 11-12, и до этого времени мне нужно свинтить, пока конкретный дождь не начался, потому что ехать чисто на ночь, ставить там сейчас лагерь, палатку и тому подобное, ну, абсолютно нет никакого желания. Вот просто хочу найти классное местечко, встать на лодке и половить. Вот, взял, зацепил я алюминиевую лодку вельбота своего, потому что из Якутии моя лодка еще не пришла, на которой мы путешествовали. Уже когда придет, я сниму на нее обзор, как и обещал. Вот, ждем, вроде как на следующей неделе должна прийти. Вот, поэтому жду очень сильно ту лодку, когда придет. Итак, друзья, я на воде. Короче, что-то тянет с неба. Блин, вроде же обещали, что прекратится все. Что-то не собирается как-то. То есть обещали, что к вечеру прекратится дождь, самый ветер тоже чуть-чуть подстихнет и дунет уже завтра. Что-то как-то не пахнет. Фигня какая-то. Сейчас надо поехать будет найти укромное местечко. Так как сейчас и стемнеет гораздо быстрее. Время 7 часов сейчас. Блин, это не задача. Это не задача. Ну да ладно. Что-то так. Завелся хорошо, но долго. Бензу наш прокачать надо было. Вот. Короче говоря, тем не менее, там вроде дальше не так темно. Сейчас вообще тащит, мама не горюй. Такие тучины. Че, еще грозу обещали? Вроде как завтра. Сегодня тоже обещали что-то там. Фиг его знает. Вот, не знаю, короче говоря, сейчас буду что-то пробовать, что-то делать. Ладно, надо сейчас тут еще в лодке разгрестись, пока вот так накидал на это самое, лишь бы, не пошел дождь. А то мой сегодняшний ролик накроется медным тазом. Начало капать, блин. Ладно, пока убираю все, камеру, что делать, пока без вариантов. В общем, ребят, переждал я немножко дождик. Вроде как по прогнозу, я сейчас еще раз глянул прогноз, пока здесь интернет есть. Вроде как все должно сейчас прекратиться, буквально сейчас еще подморашивает. Сильный дождик прошел, но вроде как сейчас туча вся должна туда уйти. И до утра дождя не должно быть. Завтра дождь начинается где-то с 10-11. Думаю, что я к этому времени отсюда убегу, потому что послезавтра погода уже нормальная, но там, к сожалению, у меня уже рыбалка на судака. Нет, это к радости, конечно, не к сожалению. Что я такое говорю-то? Так что сейчас, не знаю, поехать где-то сейчас укромное какое-то местечко подыскать, где-то встать. Вот. И просто закормить и стоять. Просто что-нибудь, я думаю, клюнет какая-нибудь. Я буду любой сегодня рыбе рад. Густерке, подлещику, плотве. Так что угодно клюнет, я буду счастлив просто. Потому что хочется такой мирной, спокойной рыбалки. Вообще, конечно, да, надо уже задумываться о тенте на лодку, потому что сейчас бы, конечно, так натянулся и кайфовал бы. Вот. Но это уже в будущем, я уже об этом замыслил. Тент, конечно, сюда нужен, потому что скоро осень, она совсем не за горами. Вот. А, как правило, нередко мы выходим чуть ли не в любую погоду в залив. Как сегодня, конечно, тут вообще не вариант. В смысле, завтра вообще ветрище, мама не горюй. Но сегодня тоже задувает нормально. Поэтому погнали искать укромное место. Короче говоря, пришел я куда-то, сам не знаю куда. В смысле, это речка Матросовка,
Короче говоря, буду пробовать ловить здесь. Здесь как раз и укрылся крутой берег. Ветер мне не так сильно обдувает. Якорь забросил на берег, привязался к борту, потому что ветер идет сюда, а течение идет сюда. И то есть, если ты поставишь лодку немножко от берега и заикаришься на дно, у тебя лодка будет постоянно порыв сюда, лодку сюда. Короче, тебе будет постоянно крутить. Поэтому самое оптимальное сейчас вот как раз вот, закинул его туда подальше, он зацепился хорошо там за траву какую-то, потом достать, достану как-нибудь. Поэтому буду располагаться здесь, сейчас раскладывать все, тут вещи у меня набросаны. Вот, такой тентик с собой взял, потому что сейчас пока тут шел, короче говоря, подходил, прям пришлось накрываться, потому что мокрый весь будешь, в общем-то. Ладненько, что, начинаем располагаться. Сейчас уже стемнеет. Вот я так и приехал на рыбалку, ё-моё. Сегодня просто через весь день дела у меня кое-какие были, поэтому не мог я раньше никак свинтить. Поэтому сейчас достаем удочки. Удочки, часть у меня подготовленных. Ничего не буду переделывать. Там у меня оснастки эти, как его. Господи, как вас называют-то? Короче, забыл, ё-моё. Ну да ладно. Так что так. Сейчас мы это все. Так что так. Флеты, ё-моё, флеты. Короче говоря, сейчас пару удочек я заряжу на кукурузу. А вдруг сазанчик придет? Фиг его знает. Что-то у меня последняя рыбалка, что у Сани, что у меня нифига не попадались. Вот. И что-нибудь поставлю там на мелкие крючки, там одну удочку. Да так посмотрим, что-то, может быть, даже две заряжу на мелкий крючок, чтобы уже чисто какая-нибудь густерка, там подлещик. Сейчас буду выкармливать все это дело, конечно же. Сейчас все мы это сделаем. Сейчас надо свет какой-то наладить. Вот. И все, коротенькие удочки будут, я думаю, вполне удобно, вполне нормально. Так, для начала надо приготовить прикормку, ё-моё. Пускай пока набухает. Так, здесь надо как-то немножко разгрестись, а то у меня тут в лодке абы что и абы как. Сейчас я, наверное, удочки достану, хотя бы просто положу, чтобы и чехол убрать куда-нибудь, на нос кину его. Так, ДВ и третью. Пока хорош. Сейчас парочку заряжу на кукурузу, на самом деле. А вдруг придется дать. Это не точно. Ай-яй-яй. Вот так на нос положить. Все, чтобы чехольчик не мешался. Убрать его. Все. Ну что, начинаем? Начинаем что-то делать. Так, друзья, начнем с прикормочки. Так, прикармливать, ребят, буду прикормкой от снасти «Здрасте». Взял немножко не ту, убийца карася, но я думаю, что пойдет. И у меня ее достаточно давно никак этот запас не израсходую. То есть, в принципе, пока по мне она очень даже неплохо мне заходит, эта прикормка. В принципе, нравится, я уже ловлю на нее как минимум полгода. То есть я как запас себе сделал, когда-то так она у меня и осталась. Поэтому сейчас закормимся для начала. Но я сейчас еще к прикормке я обязательно буду варить пшенку, потому что ловить буду на флеты. И с пшенкой она лепится очень хорошо. Вот. Так, все, надо сейчас быстро искать плитку. Все как-то пока навалено. Быстро, пока не стемнело, все, что-то забросить хоть. Еще в темноте что-то половить. Вот. Там сколько мне хватит сил, по большому счету, я взял с собой еще раскладушку. Если спать совсем приспичит, то поставлю здесь раскладушку, она мне как раз с сидушки снимаешь, раскладушка встает, и я прекрасно на ней сплю. Уже проверено, не впервые. Но тента не хватает, да. Это факт. Все, теперь я буду думать, в скором времени придется ставить однозначно, потому что все-таки хочется вот такие вот рыбалки ездить на этой лодке тоже, в том числе. С ночевкой прям здесь встал место. Здесь, например, берега не очень удобные. С той стороны только, если может где-то там расположиться. Но здесь прям хорошо. Мало того, что сейчас шел по эхолоту, посмотрел, здесь как-то идет вот такой тут бугор. Вот так, правее чуть-чуть будет. Такой бугорок. Здесь вот такой приямок. Сейчас, эхолот выключил. Вот. Вроде какую-то бель пишет, фиг его знает. Попробую тут сейчас как-то. Все будем посмотреть. Ладно, нахожу плитку, сейчас ставлю газ. Так. Газ.
плитка, плитка, газ, плитка, газ. Кастрюлька. А, здесь у меня в кастрюльке лежит и плитка. Все, отлично. Сейчас мы забодяжим все. Так, табуретку взял в качестве столика. Короче говоря, сейчас это все разложусь и буду кайфовать. Надеюсь, кайфовать. Так, это так. Кастрюльку достаем. Вот так. Вот так. Немножко, конечно, сейчас будет кастрюлька маловато для килограмма прикормки. Конечно, будет немножко тут подзаслет, наверное, все. Это все лучше на берегу делать. Ну, это, честно говоря, у меня первый опыт на этой лодке. Вот в такой поездке с ночевкой. Посмотрим, что у нас из этого получится вообще. Может быть, возьму к себе такое на вооружение и буду ездить чаще. Вот. Что-нибудь сейчас приготовлю себе. Ничего-нибудь взял, короче, ходил сегодня, знаете, бывает такое в магазине. Что купить? Вот что купить? Вот, ну, мне кажется, вот пишите в комментариях. Мне кажется, у всех такая. Вот мы, бывает, с женой даже идем в магазин. Что будем сегодня есть? А хрен его знает. Ходишь по этому магазину, бродишь, блин. И фиг знает, сколько тратишь времени. А что купить? А фиг его знает. О. Отлично. Все, пошла возня. И также сегодня ходил. Думаю, что мне сегодня приготовить? Взял себе просто кусок свинины, пожарю. И все на это. И не буду даже больше что-то заморачиваться. Я думаю, мне этого будет вполне достаточно. Итак, ребят, все, прикормку сейчас мешу ложкой, пока горячая же. Сейчас пока высыпал кое-как. Вот. О, ну ханчик пошел прям бомбически. Сейчас у нас пшеночкой будет бомба просто. Там кукурузу надо еще достать. Вот. Открыть баночку. Я думаю, так как мне ловить недолго, я еще часть, ну, как бы кукурузы сюда закину. В принципе, завтра мне уже надо часов в 10 уже винтить отсюда, потому что там вообще ветер ураганный. Даже это МЧС прислала. Там ветер, грозы, ливень. Короче говоря, надо до этого момента просто свалить отсюда. И со спокойной душой ехать домой. Пускай сейчас пока не перемешано, подостынет. И можно сейчас сделать первый заброс. Ну-ка, в руки. Ну, в принципе, уже набивать можно. В руку взять можно. Так, плитку куда-то пока сюда, чтобы не мешало. Сейчас будем мяско жарить, кайфовать. Честно говоря, ребят, я прям кайфую в лодке. Ну, вот только что тент бы еще. Была бы вообще бомба. Блин, надо брать на вооружение. Я вот, честно говоря, я ездил так когда-то, делал на Казанке еще, делал тент, ну, такой самодельный, просто, ну, грубо говоря, там, баллонниковый типа того у меня был тент. Я тут каркас алюминиевых труб нагнул, там сделал, понаварил крепежей всяких там. И просто у меня не то, что там ходовой, он просто встал на стоянку, накидал каркас, натянул тент, но ловить было невозможно. Но от дождя он хорошо спасал, прям такой был самодельщина. Вот. Ну, сейчас надо заказывать, потому что сам нормальный не сделаешь. Кто это делает на потоке, так скажем, тот это делает нормально. Ладно, ребят. Да, все, можно. В принципе, еще чуть-чуть водички можно добавить. Хотя нет, сейчас она набухнет. Подождем чуть-чуть. Первый просто можно так забросить. Сейчас кукурузу надо найти где-то на врундуке. Так. Кукуруза валяется уже фиг знает сколько. Этикетка уже, банка ржаветь начала. Я ее давным-давно, может быть, до несколько месяцев назад покупал. О, сейчас часть высыпем сюда. Пускай в кормушку набивается. Ну, а часть на наживку оставлю. Так, это мусор. Часть на наживку оставлю. Огонь. Сейчас подзамесим. Комары летают, нифига себе. Якутию напоминает, ё-моё. Ну, сейчас ветерок, они как бы не так сильно. Но здесь в этих местах бывают такие прям
напоминания о Якутии бывают. Так. Ё-моё. Во. Так, ну что, первую удочку можно пока забросить. Да и вторую тоже. А потом одну я буду... Нифига не видно. Надо фонарик достать на лоб. Так. Это так. Насаживаем кукурузинку. Тыкерис. Вот так. Здесь пока большие крючки будут стоять. Да, еще даже парочку насажу. Вот. Сейчас чего-нибудь надо еще подвязать мелкое, именно чтобы под... Ну, короче, под всякую густеру. Я, честно говоря, вот просто хочу белой рыбы половить. Просто, ну, густеры какой-нибудь. И подлещик клюнет. Неважно даже вообще. Все равно на размер, ребят. Абсолютно все равно. Кто клюнет, тот клюнет. Так. Готово. Недалекий заброс, потому что глубина здесь сразу рядышком начинается. Вот. Так. Посмотрим, кормушка не тяжелая, хотя это по-моему, 60. Должна держать, течение тут присутствует. Вот. Так, первый пошел. Все, готово. Сейчас вот так как-нибудь положу. Как-нибудь, может, поклевку-то увижу. На крокодилах что хорошо. Всегда кончики либо белые, либо красные. И вот даже сейчас хоть темно, но видно. И оснастка у меня все готовая. Блин, вообще классно. Ничего делать не надо. Спасибо Александру за то, что подарил мне эти крокодилы. Мне все руки не доходили просто их купить. Что это самые классные удочки для такой вот рыбалки, ребят. Вот самые классные. Именно что касаемо вот, ну, вот рыбалка с лодки, или как мы там ловили, вот, ну, именно на сазанчике сидели. Вот. Коротенькие, классные. Обычные дубины, дешевые. То, что буду это, как реклама, что ли, скажете. Хотя я ни разу не видел, чтобы кто-то кому-то из блогеров предлагали на рекламу эти крокодилы. Ни разу не видел. Вот. Просто обычная типичная удочка, которая доступна всем. И многие на них ловят просто. А с лодки это как бы совсем хорошо. Так, кукурузина. Насажу даже. Кукуруза мелкая какая-то. По 3 насаживать буду. И сейчас доберусь до опариков. Сейчас как-нибудь поставлю эти пару удилок. Так, у нас вот это сюда пульнем. Да, чуть-чуть жалко немного, чуть пораньше приехать. Вот, хотя бы на пару часов, чтобы разложиться нормально. Ну, там надо было маму по делам повозить просто. Мама это святое. Вот. Поэтому пораньше не получилось, как я не хотел бы того. Опа. Сюда вправо кинут. Так вот, так вот. Коротенький заброс. Тут сразу глубина уходит примерно плюс-минус. Вот так. Так, ну что, пока хорош. Сейчас надо вязать крючки. Сейчас фонарик надо найти, чтобы крючки привязать мелкие. Толстые. На них нифига не это вот. Ну, на них только сазанчика какой-то ловить. Может, лещ какой клюнет. И то лещу не всегда надо крупные. Ну, червячка посадить. Может, хоть кто-то. Так, фонарик. Ну, блин, комарышкина. Пшикаться надо, ребят. Я вообще валяюсь. Нифига себе. Я уж в Калининграде не пшикался фиг знает сколько. Даже не знаю, что это такое практически. Это просто чисто случайно в рюкзак, кстати, закинул аэрозоль. Кстати, где он? Не, лежал в машине просто. А я его закинул уже достаточно давно. Вот.
Попшикаться даже. Фига себе. Блин. Ядреные же они, а. Так. Так. Опа. Опачки. Вот так. Шикарно. Ну все, ребят, вяжу крючки и надеюсь, что-нибудь клюнет, тогда включусь. Вот. Короче говоря, друзья, прикол. Вроде все так. По прогнозу обещали, что дождик полностью прекратится. Но как ливануло сейчас. Бегом давай быстрее хоть этот, тент типа натягивать. Чтобы, ничего не замочить тут ничего. И все, он прекратился. Минуты 3-4, блин. Как я накрылся тентом. Минуты 3-4 он полил и все. Закончился. Эх, не ищем мы легких путей. Ё-моё. Ну да ладно. Короче говоря, кукурузу кто-то постоянно обгрызает. Нифига не могу ни рассмотреть ни поклевку, ничего. Может, сейчас уже думаю, крокодилы, может, не годятся немножко, фидер зарядить просто, чтобы хоть по кончику смотреть поклевку. Фиг его знает. Вот, сейчас насадил на одну удочку опарика. 2 удочки стоят у меня на этом, на кукурузе. Но кукурузу жрут постоянно, просто постоянно. Ладно, вот так вот ючусь тут, вот так вот. Штент снимать пора. Дождь закончился. Время уже 10 часов вечера, 22. Я есть хочу, приготовить что-нибудь. Я все никак не могу расположиться, нормально что-нибудь себе поесть приготовить. Ё-моё. Резко тут ветер подул, такой прям порывы такие. Я тут сижу, там этот тент натягиваю, там 5-10. Не до съемки в этот момент просто. И сейчас натянулся. Ветер стих, дождь стих, прекратился. И все. Тишина такая прям гробовая просто. Да, ребят, прикол хотите? Я с сумки нечаянно в прошлый раз, когда ехал, соль выложил. Вот это прикол. Поэтому единственный вариант, тут у меня такой шматок мяса есть. Вот такой вот. Я хотел просто сегодня шмат мяса, больше ничего не хочу. В майонезе, что делать? Оболью сейчас в майонезе и все. Вот. Я отрежу несколько кусков. Просто вот обмаживаю майонезом и буду жарить. Что делать? Поэтому отрежу сейчас несколько кусков и буду жарить просто в майонезе. А что делать? Соли нету, ехать мне до машины как-то, недалеко, но и не то чтобы близко. Поэтому сейчас вот мазик есть. Слава богу, что есть. Короче говоря, с меня кулинар от Бога. Вот, наверное. Это в кавычках. Что простыл, ребят? До этого. Сейчас уже отхожу практически. Так вот у меня большая сковородка. Моя поменьше, которая из Якутска заодно едет сюда. Поэтому пока то, что есть. Сейчас я это делаю вот так вот. Вот так вот размажу. Майонез даст хоть какую-то там соль-то в майонезе есть. Потом, ребят, я вообще в плане еды, я самый, мне кажется, или один из самых непривередливых человек, так скажем, людей. Потому что еда это, там изыски какие-то для меня, это так, условно. Мне главное, чтобы, если желудок переваривает, значит, это еда. К этому я очень спокойно отношусь, вообще очень спокойно. Сейчас в мазике мы все это дело обваляем, обмажем и пожарим. Все. Немножко хотелось просто перец-то есть. Хотелось просто соль с перцем и все. Как я его так взял, выложил. В смысле, до этого. Короче, будет просто мясо в майонезе. Сейчас так вот обмажу. По-моему, будет огонь. Все, остатки я убираю мясо в этот пакетик пока. И на следующий раз. В смысле, на следующий раз. Тут же все сейчас и пожарю, потому что оно испортится до завтра. Тепло еще. Так.
Так, салфетки. Не, мне кажется, будет и так бомбезно. Многие меня вечно ругают, то не так у меня, это не так, все не по феншую. Ну, такой вот я человек, ребят. Не все по феншую. Все достаточно просто. И поэтому, может быть, мне легче живется. В этом смысле хотя бы. В плане, ну, готовки там и тому подобное. Нифига себе. Порывчики ветра пошли. Нет, в большинстве, конечно, все своем подстихло. Потому что было до этого прям как дунуло тут. Я чуть-чуть я думал, офигеть. Думаю, нафиг я сюда приперся, блин. Такие порывы, как начало задувать. Вот. И это. Дождь полил, думаю, ё-моё, ну веришь же прогнозу-то. Он тебя обманывает. Ну, в принципе, это все было буквально на несколько минут. Я думаю, мяско будет огонь. Так что, ребят, сейчас я перекушу. Наверное, поставлю раскладушку, поднатяну снова тент, лягу спать. И буду спать часов до 5, чтобы перед самым рассветом встать и попробовать что-то поймать. Потому что сейчас ни хрена не поймешь. Итак, друзья, время 4:30 утра. Проснулся, поставил, ночью раскладушку, вот так вот натянул тент. Вот. Короче говоря, но он мне ночью спас, потому что ночью как влупил ливень. Я начал, когда накрапать, вовремя прям успел его вот так натянуть, как упор сделал вот этот вот чехол от удилища. Вот, и, соответственно, как бы я, в принципе, даже нормально так кимарнул. Ну, сейчас уже буду вставать, убирать раскладушку. Надеюсь, утряночку отсидеть и что-то клюнет. А то я вчера что-то ночью пробовал, вроде как обгрызает, ни хрена не видно, ни поклевок, ничего. Вот, так что сейчас все, стою, убираю, и вот как только будет намек на дождь, я ноги в руки и отсюда сваливаю тут же. Так что, ладно, пора вставать. Кто там пришел? Красноперка или плотва? Темно. Куда ты? Красноперка, друзья, пришла на кукурузу. Пока садочек нет, еще не до конца успел в лодке порядок навести, разгрестись все. Пока в садочек. Опа. Кайф. Решил сперва забросить, потом навести кое-какой порядок. Вот. Она уже, смотрит, дын-дын-дын, кончик запрыгал. Прям под бережок отсюда, под травку. Забросить решил. Это чисто кукуруза. Одна удочка у меня здесь стоит под бровкой, получается, заброшена на опарика. Вот. Ну, первая рыбейка. Неплохая красноперка. Что, раскладушку не убрал, нифига, еще ничего не успел. Хочется быстрее забросить с утра пораньше. Чтобы просто так удочки не валялись, не простаивали. Так. Огонь. Огонь, батарея. Так. Сюда такой короткий заброс, вот сюда. Можно даже было чуть-чуть правее. Так вот. Я прям положил. Байтранер открыл. Отмотать. В общем, утащить не утащит, если что, байтранер сработает. Все, дальше надо разгребаться в лодке, блин, чтобы все убрать, по местам положить и чего-то дальше продолжать. Фига, поклевина такая идет. Прям классная. Ну, под травку туда кидаю. Кто там? Поклевка мощная, рыба красноперка. Тоже по приколу, ребята. Прям так долбит. Мелочи приятно. Ну, пока в садок ее засунь, потом посмотрим. Я или отпущу. Все. Еще лодки не люби, ребят, не успела разгрестись до конца, все убрать, сидушки на место поставить. Дубасит, блин, на кукурузу.
Все-таки надеюсь, что где-то вот под травкой, может, какой-нибудь карасик там стоит. Фиг его знает. Я вообще, честно говоря, здесь, ну, так скажем, на разведке. Здесь ни разу еще не ловил. Вот. Поэтому делаю такую вот попытку. Ну, так, скажем, попытка это так, тяп-ляп, больше просто покайфовать, так скажем. Еще не могу даже расположиться нормально, чтобы креслице поставить. Но сюда, конечно, кидать будет неудобно, если с кресла. Вот это в корму удобнее. Ну, почему-то здесь клюет лучше. И вот сюда прям такой коротенький подброс. Здесь прям такая яминка идет. Не особо большая глубина, но тем не менее присутствует. Вот так, раз. Вот так, отлично. И примерно в эту точку пуляю. Ну, видимо, красноперку на прикормку и собрал. Так. И вот так. Здесь тоже долбежка идет. Как на опарика у меня стоит. Ну, нифига не иссеклась. О, голый крючок уже, ё-моё. Только успевай забрасывать. Уже обгрызли. Есть. О, какая плотвишка. Хороша. Это плотвишка, ребят. Бомбическая плотвишка. Стоять. Стоять. А? Красота. Вон моя прикормка какая-то. Так что вкусненькая прикормочка-то, однако, получилась. Оба. Да, кукуруза, конечно, ни о чем, ребят. Блин, сваливается с крючка, как с добрым утром. Ну вот. Немножко как переваренная. Тогда, когда я ее покупал, помнится, не мог найти другой. Но я обычно бондюэльку, как в принципе считается, что самое лучшее. Но не было тогда в магазинах ее. И купил вот это, непонятно что. Так. Потихонечку поклевывает, это радует. Вообще кидаю, стал, ну, короче, уже много перепробовал вариаций. Туда кидаю, там какая-то мелочевка моментом обгрызает. А сейчас вот сюда прямо под бережок, вот сюда рядышком, короткие забросики. И вот хорошая поклевка. Ну что, ребят, красота, благодать. Что-то поклевывает, что-то дергает. Я вообще, меня не упираюсь, там сейчас прям в рыбалку. Конечно, можно было бы сейчас достать какой-нибудь, у меня там есть 3-метровый фидер.
чисто кормить тупо одну точку, оснастить оснастку какой-нибудь инлайн. И я бы сейчас думаю, что всякое, ну, вот такой густеры, там, плотвички некрупные бы ловил бы исправно. Ну, я что-то не хочу сильно заморачиваться, прям сижу, кайфую, так перебрасываю периодически, что-то обгрызает. Короче говоря, сейчас вокруг уже гуляют какие-то тучи, правда. Вот. Ну, вот будем надеяться, что дождик как можно позже будет. Мне-то, в принципе, сбежать отсюда недолго, минут, наверное, 10 до машины. Вот, собрать, если что, абы как удочки покидать. Вот. А потом уже там в гараже разбираться, что к чему. Все что-то там сушить и тому подобное. Поэтому, если что, сразу ноги в руки, якорь вытаскиваю и вперед. Ну, а сейчас пока буду балдеть. Поклевки какие-то постоянно идут, что-то дергать. Ну, кукуруза хреновая. Обгрызает ее как-то очень быстро. Неплохо держится на крючке. Вот. Так, пробую перебраться туда-сюда. Не выспался, правда, нифига. Сегодня воевал с этим дождем ночью. То есть там тент этот что-то там пытался натянуть. Ну, в принципе, мне понравилось. Надо штатный тент ставить. Мне прям что-то прям захотелось очень. Ну, вот, сейчас буду скоро к этому вопросу прибегать. Он дергает. Дын. Так, по несколько раз. Дын. И потом раз достаешь, кукурузы нет. Вот, так что дерготня постоянная. Ну вот, друзья, блин, не половил я рыбейки нифига. Вон, как ливануло, сейчас уже чуть-чуть потише, там вроде бы как просвет какой-то. Сейчас попробую еще. Блин, не хочется домой так рано уезжать. Еще не половил нифига. Сейчас хотел уже переоснаститься полностью. Рыба стала, кстати, хуже клевать, но она тем не менее клюет, ё-моё. Хотел переоснаститься, сделать оснастку до инлайн свою любимую и уже, чтобы ну, что-то хоть клевало. Потому что кукурузу обжирает, кукуруза хреново на крючках держится. Я уже хотел сделать оснастку чисто под, ну, инлайн, да, под червя, опарыша, вот такое вот. Ну, вот как-то так. Короче, ну, вроде тише становится. Я уже тут солнышко засветило, разделся, прям красотень. А тут, знаете, как, и причем так неожиданно. Вот, порыв ветра от берега пошел, такой резкий причем. Ну, кстати, я поменял еще позицию, я переехал на другую локацию. Немножко буквально, просто попробовать, потому что там, ну, обжирает эта мелочь какая-то, и все, ничего нормального не клюет. Проехался, посмотрел, я думаю, попробую тут, попробую там, короче говоря. Вот, и тупо встал, вот, пытался. Сейчас вот буду вот так вот пережидать. Ну так, в принципе, нормально. Под тентом тут заныкался вот так вот. Вот, сейчас, наверное, там сзади что-то... Не, вроде все вещи у меня убраны. Ничего такого серьезного промокнуть не должно. Ну вот, такая вот у меня, ребят, рыбалка. Ё-моё. Итак, ребят, я, короче говоря, переоснастился, все удочки выбрал. Оставил только одну, сделал, не стал я фидер доставать. Она тут же крокодил переоснастила, сделал оснастку инлайн. Вот, сейчас, ну, прикормил точку. Вот, и сразу пошли поклевки. Чисто сейчас поразвлекаться. Чисто вот одну точку закормил, заклипсовал и почти сразу же понеслась. Сошла. Блин, червячками только моментом обгрызает, зараза. Только успеваешь забрасывать. Вот. Ну, это, скорее всего, какая-нибудь там эти секели, блин. Скорее всего. Вот. Ну, главное, клюет. Пока там, блин, опять тучу какую-то тянет, ё-моё. Ну, сейчас посмотрим. В лодке, блин, грязище теперь с этими прикормками, дождями. Да, короче, сразу надо мыть, ехать. Пусть в таких рыбалок всегда такая фигня. Вот. То завтра у меня уже вроде там по плану гайдинг, вроде как. Так что мне сегодня по-любому надо лодку мыть. Опачки. Ну вот все. Вот. В одну точку так продолжаю кидать. Просто уже решил. Ну, по прогнозу-то обещает, что погода лучше уже не будет сегодня. Там завтра вроде улучшение. Вот. Сейчас докормлю эту прикормку с помощью кормушки. Чего-нибудь еще поймаю, я думаю. Так. Ради развлечения. И уже буду стартовать в сторону дома. Так, это пока с дерева капает. Оборачиваться назад страшно, там тучи гуляют вокруг да около. Ну вот одна меня только накрыла, а так они там, сям, кругом. Дубасит сразу же, лупит.
Дын-дын-дын. В руку прям ощущаешь, что поклевку. А что подсечь-то если не могу? Прям так, ну, на крокодил-то дубина дубиной. Прям в руку такая хорошая передача. Блин, ну моментом опарика с червем. Прям, вот только что забросил. Уже все. Черви намокли, блин, все намокло. Что сзади лежало. Я бегом тут тент на носу натянул хотя бы, чтобы самому запрятаться. Прикормка мигом собрала всякую мелочь. Фиг его знает где. Я сейчас охолотом прошелся. Я рыбы не вижу. Ну, нормальный. Ну, мелочевки-то полно. Я уже просто там стоял, что-то, ну, перестало клевать. Я сорвался, поехал дальше. Ну, в принципе, я не так долго и прошел, не так долго сканировал. Ого, уже в руку бьет, не успела упасть. Только, вернее, упала. Вот так, друзья, и рыбачу. Ну, у природы, как водится, нет плохой погоды. Короче. Доставать сейчас еще одежду не очень хочется, то самое. Пока ее оденешь, весь вымокнет. Она в рундуке там запрятана. Вот. Ну и все равно мочить так-то вот нормально. Даже под таким тентиком, ну, какое-то спасение. Нормально, сейчас переждем. То, что грохотало, мне это не очень нравится. Это да. Он лупасит, а? Вот кто меня мучает, блин. Я-то думаю, что я тебя подсечь не могу. Я уже крючок поставил. Не знаю, там 12 или 14. Сколько это? 12. Тут 10, значит. Развлекал его. Тупасит постоянно. Неужели? Уклейка. В толщу еще взяла, когда падала. Да. Там черная туча. Там тоже вот сзади проходит. Надо мной пока чисто. Громыхает там-сям. Уже лупасит. Только упала. И даже вроде кто-то есть. Короче, развлечение себе нашел. Просто помельче крючок. Блин, она в толще, потому что в пути уклейка. В толще попадается. Не успевает долететь. Я думаю, только упал. Дун-дун-дун. Опять, наверное, в полете уклейка попалась, скорее всего. Бас, ребят, пошел, короче. Крючок стоило поменять, помельче поставить. И все, и понеслась. О, нет, уже плотвичка, смотрите, такая. Вполне неплохая. В садок ее. Уже такая. Уже пойдет. Я потом, наверное, отпущу. Все равно мне нафиг не нужно. Ари, сразу отпустите, рыбалка-то уже заканчиваю. Если бы там поймал бы нормально, можно было бы заморочиться. А что я там поймал? Там садки у меня штуки 4-5, наверное, всего. Валяются, маются. Там нафиг уже. Сейчас вот осталось уже не прикормка, а фиг знает, каша какая-то. Размокла вся. Ну, прям хорошо, так смотрю, начал собираться, плотвичка и покрупнее. Может, и что еще и попадется. Уже более-менее. Лещица бы выкормить, конечно. Ну, что-то как-то вот я шел, не было, не видно вообще. Вот в эхолоте его на боковиках сканировал.
Даже кто-то сидит. Ну, уже чуть-чуть покрупнее плотвичка. Уже такая почти пивная. Даже такую можно было бы, если бы вялил. Я, ребят, просто летом не люблю вялить эту плотву. Вот. Сейчас это муха всякая, вот это вот. Нафиг. Не заморачиваюсь. Вот зимняя, когда она прям жирная, хорошая. Блин, грохочет, ё-моё. Ё-моё. И рыба клюет. Пускай такая, но клюет же. Идет, походу, на меня тучка там. Походу идет. Ну, блин. Покрупнее плотвичка, что ли, подошла на прикормку. И поклевка мощная, и уже и вываживание посерьезнее. Ну да. Подсобрала прикормочка. Плотвейку-то. Ну такая. Не огромная, но уже всяк размер-то увеличивается потихонечку. Уже нормально. Уже нормально. Не, ребят, надо, короче, по-моему, собираться. Что-то там вот уже, вот там вот уже идет что-то непонятное. И похоже меня зацепит. Тут клейка сидит. Ну, короче, дубасит она и дубасит. Что можно сказать? Всякая разнокалиберная мелочь. Вот. Так что вот так вот, ребят, такой вот у меня ролик получился, без особо рыбы, но, тем не менее, такой как в формате какого-то отчета, что я не совсем пропадаю где-то, а все нормально, контент пытаюсь сделать, да, если что, вчера свой смотрел якутский ролик на Дзене, мне так даже качество понравилось, молодцы, прям, качество прям подтянули нормально, поэтому Дзенчик в принципе рулит из наших всех платформ, что я на сегодняшний день вижу. Короче, все, ребят, буду собираться. Надо ехать домой, лодку ставить, порядок в ней наводить. А то мне завтра мне на судака ехать. Все, ребят, спасибо, что посмотрели этот ролик. Как всегда, всем желаю здоровья, всем ни хвоста, ни чешуи, само собой, пожизненно. Ну и до новых встреч на водоемах. Все, всем пока-пока.